Добрый день, друзья! Следующая у нас сказка «Заюшкина избушка». Смотрите, у зайчика какая красивая избушка. Тут зайка у нас, а тут у нас лисичка хитрая. Посмотрим, что же случилось у них. Жили-были лиса да заяц. У лисы избушка была ледяная, а у зайца глубинная. Вот лиса и дразнит зайца. У меня избушка светлая, а у тебя темная. У меня светлая, а у тебя темная. Пришло лето, у лисицы избушка растаяла. Лиса и просится к зайцу. Пусти меня, заюшка, хоть на дворик себе. Нет, лиса, не пущу. Зачем дразнилась? Стала лиса пуще упрашивать. Заяц и пустил ее к себе во двор. На другой день лиса опять просит. Пусти меня, заюшка, на крылечко. Нет, не пущу, зачем дразнилась? Упрашивала лиса, согласился заяц и пустил лису на крылечко. Третий день лиса опять просит. Пусти меня, заюшка, в избушку. Нет, не пущу, зачем дразнилась? Просилась, заяц пустил ее в избушку. Сидит лиса на лавке, а зайчик на печи. На четвертый день опять лиса просит. Заинька, заинька, пусти меня на печку к себе. Нет, не пущу. Зачем дразнилась? Просила лиса, да и выпросила. Пустил ее заяц на печку. Прошел день, другой, стала лиса зайца из избушки гнать. Ступай вон, косой, не хочу с тобой жить. Так и выгнала. Сидит заяц, плачет, горюет. Лапками слезы утирает. Бегут мимо собаки. Тяф-тяф, тяф-тяф, о чем, зайчика, плачешь? Как же мне не плакать, была у меня избушка лубиная, а у лисы ледяная. Пришла весна, избушка у лисы растаяла. Попросилась лиса ко мне, да меня же и выгнала. Не плачь, зайчик, сказали собаки, мы ее выгоним. Нет, не выгоните. Нет, выгоним. Пошли к избе, тяф-тяф-тяф-тяф, пойди, лиса, вон. А она им с печи, как выскочу, как выпрыгну, пойдут клочки по закоулочкам. Испугались собаки и убежали. Опять сидит зайчик и плачет. Идет мимо волк. О чем, заинька, плачешь? Как же мне не плакать, серый волк? Была у меня избушка глубинная, а у лисы ледяная. Пришла весна, избушка у лисы растаяла, попросилась лиса ко мне. Да меня же и выгнала. Не плачь, зайчик, говорит волк. Вот я ее выгоню. Нет, не выгонишь. Собаки гнали, не выгнали. И ты не выгонишь. Нет, выгоню. Пошел волк к избе и завыл страшным голосом. Ступай, лиса, вон. А она с печи, как выскочу, как выпрыгну, пойдут клочки по закоулочкам. Испугался волк и убежал. Вот заяц опять сидит и плачет. Идет старый медведь. О чем, зайка, плачешь? Как же мне, медведюшка, не плакать? Была у меня избушка лубиная, а у лисы ледяная. Пришла весна, избушка у лисы растаяла. Попросилась лиса ко мне, да меня же и выгнала. Видите, в домике теперь у зайчика живет лиса, выгнала его. А звери его хотели защитить, но волк испугался лисы и убежал. Собаки тоже. Теперь посмотрим, что будет с медведем. Не плачь, зайчик, говорит медведь. Я ее выгоню. Нет, не выгонишь. Собаки гнали, не выгнали. Серый волк гнал, не выгнал. И ты не выгонишь. Нет, выгоню. Пошел медведь к избушке, зарычал. Р-р-р-р, ступай, лиса, вон. А она с печи, как выскочу, как выпрыгну, пойдут клочки по закоулочкам. Испугался медведь и ушел. Опять сидит заяц и плачет. Идет петух, несет косу. Кукареку, заинька, о чем ты плачешь? Как мне не плакать? Была у меня избушка лубиная, а у лисы ледяная. Пришла весна, избушка у лисы растаяла. Попросилась лиса ко мне, да меня же и выгнала. Не горюй, заинька,
Я тебе лису выгоню. Нет, не выгонишь. Собаки гнали, не выгнали. Серый волк гнал, не выгнал. Старый медведь гнал, не выгнал. А ты и подавно не выгонишь. Нет, выгоню, сказал петушок. И пошел к избушке. Ку-ка-ре-ку, иду на ногах. В красных сапогах несу косу на плече. Хочу лису посечи, пошла лиса с печи. Услыхала лиса, испугалась и говорит, одевайся, одевайся, петух опять. Кукареку, иду на ногах, несу в красных сапогах, несу косу на плечах. Хочу лису посечи, пошла лиса с печи. Видите, какой храбрый петушок, как на ей сказал. Она испугалась. А лиса говорит, шубу надеваю, петух третий раз, кукареку, иду на ногах, в красных сапогах, несу косу на плечах, хочу лису посечи. Пошла лиса с печи, испугалась лиса, соскочила с печи добежать. А зайшка с петушком стали жить да поживать, смотрите. Чай пьют, ох, веселый теперь зайчик в своем домике. Хорошо им вдвоем с другом. Всего вам доброго. Подписывайтесь на канал и жду вас, ваших комментариев. До свидания.